и словно призывают: не торопись, успокойся. Здесь на второй и третий план отходит суета и лихорадочный темп мегаполиса, а проблемы, которые не давали уснуть, перестают казаться какими-то важными. Ну что, мы дошли до первой точки нашего сегодняшнего путешествия. Мы дошли до каменной реки. Тем временем борода моя превращается в кусок льда, а погода разгуливается. Вот так и гуляем.